История православных праздников восходит к временам Ветхого Завета. К православным примыкают и те праздники, которые появились в новозаветное время. Каждый из православных праздников посвящен воспоминанию важнейших событий из жизни Иисуса Христа и Божьей Матери, а также памяти святых угодников. Признавая праздники полезными с точки зрения благочестия, Церковь всегда придавала их празднованию большое значение и торжественный характер. При этом необходимым условием всегда считалось причащение святых тайн. Сегодня мы побеседуем с заведующим канцелярией Канашской епархии иереем Сергием Карскановым. Здравствуйте. Отец Сергий, существует очень много православных праздников. Можете нам рассказать маленькую предысторию о происхождении этих праздников? Вопрос, конечно, очень интересный. И можно говорить об христианских праздниках очень долго. Да? Если мы с вами возьмем историю христианства, христианство было гонимо. И, как мы с вами знаем, об подписании манифеста, это Константином Великим, о даровании, то есть христианство становится законной религией, римской. То есть религия полностью становится негонима. И это уже происходит где-то в IV-V веке. И скоро мы будем с вами праздновать, церковь будет отмечать празднование Рождества Пресвятой Богородицы. Да? Что можно о нем рассказать? Это праздник двунадесятый. Да, также можно выделить, что такое слово двунадесятый. То есть двунадесятый всего лишь в году есть 12 праздников, которые связаны с земной жизнью Спасителя и жизнью Пресвятой Богородицы. И мы стоим накануне празднования этого праздника. Также можно выделить богослужебный круг, то есть годовое, как можно сказать, пасхалию. Да, есть, допустим, мы с вами знаем, наверное, что есть праздники, которые переходящие, то есть у них празднование совершается от празднования Дня Пасхи. Это, допустим, Троица, Вознесение. И их, то есть, называют как переходящие праздники. Есть также, то есть, непереходящие праздники, допустим, как я уже сказал, будем праздновать Рождество Пресвятой Богородицы, 27 сентября будем праздновать Воздвижение Креста Господня, И, то есть, эти праздники у нас всегда в один и тот же день. А, как я уже сказал, есть переходящие праздники, которые зависят от дня празднования Пасхи. И что, конечно, можно же рассказать о празднике Рождества Пресвятой Богородицы. Родители Пресвятой Богородицы были Иоаким и Анна, и они были уже достаточно в зрелом возрасте, и у них не было детей. Они были богобоязненны, и для них, вообще для людей того времени, мы представим, что это даже не первый век, то есть мы наше летоисчисление, считаем от Рождества Христова. А это было даже до Рождества Христова. И в то время было то, что если у тебя нету ребенка, то это Господь как бы тебя наказывает, либо чем-то ты согрешил. И также в описании этого праздника, мы можем, если мы будем читать историю происхождения этого праздника, увидим, что Иоаким нам говорит, это церковное предание, что Иоаким, отправляясь в Иерусалимский храм, хотел принести жертву.
Но священник, видя его, не принял эту жертву и вообще прогнал из храма. Почему? Потому что здесь люди видели в том, что они согрешили. Видимо, так вели, можно сказать, свою жизнь неблагобоязненно, да, и поэтому люди об этом думали, что Господь не дает им детей. И Анна, находясь уже дома, да, в городе Назарете, тоже услышала и узнала там, что священник не принял его жертву. И, конечно же, плакала. И Иоаким, уходя из храма, отправился в пустыню для того, чтобы побыть одному, поплакать. В слезах, конечно, он выбежал из храма. И когда Анна об этом тоже узнала, она вышла в сад, села около дерева и, подняла свои очи наверх, увидела гнездо. И, обращаясь к Господу, она сказала: «Господи, да, даже у птиц есть дети, а у нас их нет». И стала горячо молиться. И тут ей явился ангел Господень и сказал ей, да, что родится у вас ребенок по повелению Божию, да, родится у вас ребенок, и нарекут ему имя Мария, да, то есть будет эта девочка. И также в это же мгновение и ангел явился Иоакиму, ее мужу, хотя они были не рядом. И сказал те же самые слова, но добавил, да, что ты можешь идти к Иерусалимскому храму, и у золотых ворот ты встретишь жену свою Анну. И тогда он побежал к этому храму Иерусалимскому, да, и увидел у этих ворот золотых молящуюся свою жену. В скором времени, да, у них родился ребенок, как также отмечает предание, да, что Иоаким принес жертвы Богу, да, что была радость, было торжество. И были приглашены, допустим, на пир, как можно сказать, да, на этот праздник, и близкие гости, и родственники, да. Что этим хочу сказать, да, у нас в жизни православного христианина имеется очень много, допустим, церковных праздников, и мы все думаем, что как себя вести в эти дни памяти, да. Но, во-первых, церковь нас призывает прийти в храм. Мы должны поблагодарить, даже если будет это празднование Рождества Пресвятой Богородицы, попросить у нее помощи и заступничества. Ведь когда ангел явился Богу Отцам, Богу Отцы, это Иоаким и Анна, Иосиф и Мария, Богу родителям даже, то ангел сказал, да, что этот ребенок, обращаясь, да, что к Анне и Иоакиму, что это будет радость не только на небе, но и на земле. И ведь сейчас мы с вами можем видеть заступничество нашей Пресвятой Владычицы Девы Богородицы. Ведь сейчас, мы переживаем очень такие события, которые мы обращаемся к Пресвятой Богородице, и она нам помогает. И она помогает и исцеляет, и умоляет Сына Своего, чтобы Он нам продлил и наши жизни, и чтобы у нас все было, и в государстве в нашем все было хорошо. И здесь, да, как нужно себя вести, конечно же. Прийти в храм, помолиться. Если есть на то воля Божия и наши силы, причаститься святых христовых тайн. Поисповедоваться. Но, допустим, мы не можем прийти в рабочий день. Да, то есть этот праздник у нас попадает в среди недели. Но мы должны хотя бы потом прийти.
проходя мимо храма, хотя бы перекреститься. Вот. Ведь что это молитва? Да? Молитва – это наш разговор с Богом. Вот. Молитва, исходя из нашего сердца, она освящает человека. И человеку от этого становится лучше. Но Господь и говорит, что да, где 2 или 3 собраны во имя Мое, там я посреди них. Ничего не может заменить нашей соборной молитвы. Дома мы молимся хорошо. Когда мы молимся уже всей семьей, нашей малой церковью, семья – это малая церковь, да, мы уже ближе к Богу, и Господь посреди нас. Господь всегда посреди нас, но мы уже, как говорит Господь, как я уже сказал, да, где 2 или 3 собраны во имя Мое, там я посреди них. И также, когда молится весь собор, весь храм, да, чтобы, допустим, предстоящей неделе, да, чтобы, допустим, воскресный день, если мы приходим, чтобы Господь благословил и осветил ее, нашу рабочую неделю, да, тогда вот здесь это лучше, чем мы будем даже молиться дома. Вот. И что можно еще сказать, да? Всегда нужно быть вместе с Богом и пребывать вместе с Богом. Отец Сергей, вы упомянули о том, что после Рождества Пресвятой Богородицы следует следующий праздник. Идет следующий праздник Воздвижения Христа Господня. Расскажите, пожалуйста, о нем. Что можно рассказать об истории этого праздника, да? Как мы с вами знаем, что после того, как Христа распяли, нам Евангелие повествует то, что Христа распяли, сняли с креста, и Христос воскрес. То есть мироносицы обрели, когда шли помазать тело Иисуса, да, как следовало того, традиция, не нашли тело Иисуса в гробнице. Вот, да, и они шли еще и разговаривали, мироносицы разговаривали, да, кто отвалит нам камень от дверей гроба, потому что был привален камень. И мироносицы кто это? Да, это женщины, которые несли мира. Мир – это благоухание, благовоние, да, и чтобы помазать это тело по еврейской традиции. И они увидели, что камень отвален от гроба, и не обрели тело Спасителя, а был в этой пещере ангел Господень, да. Вот. И как нам говорит церковное предание, что в IV веке, даже намного раньше, царица Елена обрела этот крест. То есть именно это предание говорит, что на этом месте, как мы с вами уже знаем, Христа распяли на горе Голгофа, близ города Иерусалима, за стенами города Иерусалима. И что мы здесь видим, да, что царица Елена, эти кресты были по преданию закопаны в этом месте, да, и нашли 3 креста. Из истории мы с вами знаем, что если мы читаем с вами Священное Писание, то там ясно говорится, что с Христом были распяты и 2 разбойника, один по левую сторону, другой по правую. И вот когда обрели этот крест, нашли, вернее, эти 3 креста, вот, но они не могли понять, где крест Спасителя, а где кресты разбойников. И здесь неподалеку шла похоронная процессия. И, проходя мимо, покойника приложили, усопшего человека приложили ко всем крестам. И вот от креста Спасителя, на котором был наш Спаситель Иисус Христос распят, покойник воскрес. Вот, да, то есть мертвый человек воскрес. И вот было так явлено это чудо, да. И как мы должны себя даже вот в этот день вести, да? Если мы с вами откроем православный календарь, там написано «День строгого поста». Да, то есть вообще был объявлен пост даже в то время, да, когда обрели этот крест.
потому что все, что связано со страданиями Спасителя, день у нас день постный. Вот, да. Если мы как-то тоже мы с вами записывали, да, передачу перед Пасхой, да, шло время Великого Поста, да, то есть этот пост нас готовил к встрече со Христом, к Его воскресению, вот, да, и поэтому нас также церковь подготавливает, да, что и мы понимаем, да, если мы будем поститься, значит день это строгого поста, значит как-то мы себя ограждаем, ставим в какие-то рамки, то есть это нельзя, то нельзя, да, вот. И вот этот однодневный пост у нас будет в день празднования Воздвижения Креста Господня. Ну, думаю, что пожелать еще, да, нашим дорогим телезрителям, конечно, это же неоскудеваемой Божьей помощи. Заступничество Пресвятой Владычицы нашей Богородицы и Преснодевы Марии, который праздник, который Рождество мы будем скоро праздновать, вот, чтобы всегда Пресвятая Богородица охраняла вас и оберегала от бед, скорбей и печалей. Людмила Матвеева, Павел Демин.